Вот собрался ты, к примеру, поклеить в доме новые обои. Пришел в магазин, а там тебе и виниловые, и флизелиновые, и бумажные, каких-то нет. Даже жидкие. Есть и такие. И ломаешь себе голову, чем одни отличаются от других. Что выбрать, какие купить? Просто ты еще не видел наш эксперимент. В программе «Ремонт по-честному». Полкубометра деревянного бруска, полкило самореза, профиль, шуруповерт и запас терпения. Это нам потребуется в первую очередь. Перед вами жидкие обои двух видов. Виниловые обои и хорошая краска. Современные стеновые покрытия. Не придерешься. А это стены, на которые мы нанесем те самые покрытия. И выясним, что поклеить в детскую, а что на кухню. Наносим жидкие обои. Процедура несложная. По сути, это декоративная шелковая штукатурка. Она выравнивает поверхность и за счет своей структуры сглаживает довольно большие перепады и выбоины в стене. Ну и просто нам понравился цвет. Чтобы защитить поверхность, мы покроем эту панель специальным прозрачным лаком, когда она высохнет. А вот другие жидкие обои, стандартные, наносятся также легко на любую подготовленную поверхность. Эти лакировать не будем. Виниловые обои. Здесь все как обычно. Наносим клей, прикладываем, выравниваем. Последний испытываемый материал – краска. Нанести ее проще простого. Оставим высыхать на 48 часов. Очень скоро мы вернемся к нашему эксперименту. Вернемся к нашему эксперименту. Вот ты поклеил новенькие обои. Стоишь, наслаждаешься видом. И тут вдруг начинают заносить мебель. Бестолковые грузчики делают твой новый ремонт старым. Обои. Здесь все понятно, это же бумага. Придется менять все полотно целиком. Но только для этого надо было купить заранее. Иначе в магазине может не оказаться или такой модели, или партия будет отличаться по цвету. А вот чтобы убрать царапину на покрашенной стене, необходимо все вокруг зашлифовать, отшпатлевать и всю стену покрасить заново. Покрасить просто царапину не получится. Краска будет видна. А вот здесь интересный нюанс. Царапина, конечно, есть, но на жидких обоях ее можно заделать. И будет незаметно. Надо хорошенько смочить, подождать буквально 20-30 секунд и шпателем аккуратно замазать. В состав жидких обоев входит целлюлоза. Намокая, она разбухает, и шпателем ты ее просто размазываешь по поврежденным местам. Вот и все. Вот эта поверхность жидких обоев покрыта лаком. Царапина почти незаметна, но все-таки она есть. Попробуй заделай. Система точно такая же. Нужно хорошенько намочить. Но из-за того, что обои покрыты лаком, подождать придется немного дольше. Вот за что я люблю жидкие обои. Никаких следов не осталось. И тут ты подумал, что твои проблемы закончились. Но нет, они только начинаются. Но это ты увидишь после рекламы. Смотрите далее. Проверяем на прочность все виды современных стеновых покрытий. Когда коротнула розетка или загорелась гирлянда на елке. Выясняем, чем они отличаются друг от друга. И у кого какие недостатки. Вот если бы мы это не сделали, как бы ты узнал, какие поверхности как горят? Краска для пейнтбольных ружей делается на основе пищевых красителей. Оболочка пуль из желатина. Производители заявляют, что ее даже можно есть, только она невкусная. Вот купи своему сыну такую штуку, он тебе весь дом разнесет. Будем считать, что сейчас мы обрушили на эти обои целое ведро новогоднего салата. Ну или торт, например. А ну-ка дай ко мне.
Крашеная стена отмывается достаточно просто. Вода и губка, больше ничего. Такая поверхность легко чистится. Попробуем то же самое сделать на жидких обоях, не покрытых лаком. Они очищаются, но, к сожалению, очищаются вместе с покрытием. Здесь проще их отремонтировать путем замены целого куска, чем отмывать водой. А теперь обои. Самое распространенное покрытие. К счастью, современные обои делают так, что их можно практически в машинке стиральной стирать. Но все равно пятна остаются. Видимо, краситель очень серьезный. Идеально отмыть почти невозможно. Ну и жидкие обои, покрытые лаком. Такая поверхность отмывается достаточно легко. Единственная проблема, что мы будем делать вот с такими повреждениями. Это проще заделать, чем отмыть. Убираем весь ворс и тем же размоченным составом заделываем все наши проблемные места. Это ж вечные обои. Именно так. И размер повреждения не важен. Заделать можно любой объем. Но это ж очень удобно. И это очень практично. Мне бы такую игрушку в детстве. Откуда у тебя такая страсть к разрушению? Вот мама моя смотрит телевизор и удивляется. Ты же вроде дизайнер, строитель, созидатель. Но я еще и экспериментатор. Вот это жар, вот это я понимаю. Пожар в доме. Это, конечно, крайность. И когда он начался, уже глупо думать о сохранности обоев. Но если обои не горючие, то они могут этот пожар предотвратить. Например, когда коротнула розетка или загорелась гирлянда на елке. Бумажные обои сразу подхватят огонь, в отличие от жидких обоев или окрашенной стены. Вот если бы мы это не сделали, как бы ты узнал, какие поверхности и как горят? При желании, конечно, сжечь можно что угодно, но отреставрировать можно только стены, покрытые жидкими обоями. Остальное придется полностью менять. Это был честный эксперимент. В программе «Ремонт по-честному».